Канал «Мы есть» представляет «Сказки у камина». Тексты сказок для вас озвучивают люди почти или совсем без зрения. Пожалуйста, поддержите нас своим вниманием. Елена Степура. Алинкина радость. В невысоком доме на краю села жила-была девочка по имени Алина. Она еще не ходила в школу, но уже помогала маме по хозяйству, знала все буквы и даже складывала их в предложения. Алина росла доброй девочкой и умела разговаривать с животными и птицами. Рядом с их домом был лес. Но Алина даже побаивалась на него смотреть. Там росли темные, могучие деревья, и они казались Алине таинственными и страшными. Поэтому даже с родителями Алина в лес ходила неохотно. Мама ласково называла ее Алинкой. Когда девочка выходила во двор, лохматый пес-дружок, который очень любил вздремнуть в своей уютной будке, забывал про сон и бежал к Алинке поделиться радостями и неудачами собачьей жизни. А она садилась на увитую плющом качелю и вместе с любимой куклой Машей и плюшевым медвежонком Мишей слушала увлекательные рассказы четвероногого друга. И хитрый кот Василий, удобно устроившись на коленях у девочки, мурлыкал ей свои веселые истории. Рядом с качелей на ветку кудрявой яблоньки папа повесил кормушку для птиц. Она каждое утро насыпала в кормушку зернышки, и на вкусный завтрак слетались разные пташки. Полакомившись угощением, они начинали наперебой щебетать пернатые новости. Тоненький голосок синички вызванивал: «Тень-тень, тень-тень, а я недавно весну звала, а теперь вот лето пригласила». А трясогузка, махая длинным хвостом, возмущаясь, щебетала: «Нет-нет, это я лето позвала!» «Не ссорьтесь, пожалуйста», — успокаивала их Алина. Иногда прилетал важный и мудрый дрозд. Отведав зернышек и расхаживая по ветке то в одну, то в другую сторону, он обстоятельно и деловито рассказывал о лесной жизни. А лес начинался прямо за калиткой. Очень любили Алинку лесные обитатели. И частенько во двор заглядывали два брата-зайчонка. Девочка угощала их сладкой морковкой и могла до позднего вечера прыгать с ними и играть в прятки, пока мама-зайчиха не забирала веселых деток домой. Иногда в гости заглядывала ежиха Марта с ежатами, чтобы полакомиться молоком, и приносила порой на колючей спине грибы. Ежата пыхтели, как маленькие паровозики, гоняя с Алиной по двору мяч. Однажды утром Алина вышла во двор, чтобы насыпать зерен в кормушку. И вдруг услышала громкий плач за спиной.
Она обернулась. Перед Алиной стояла знакомая ежиха и горько плакала. Лесник ловил рыбу в широкой речке за лесом и сушил рыбацкие сети дома, развесив их прямо на ветках деревьев. Сегодня лесника не оказалось дома, а ежонок запутался в сетях, и мама не смогла ему помочь. «Не плачь, Марта, я обязательно помогу твоему ежонку», — сказала Алинка. Она еще никогда не ходила в лес одна, а родители ушли работать в поле. Алина взяла с собой маленькие ножнички и решительно шагнула вслед за ежихой. Ей было совсем не страшно пробираться сквозь густые заросли шиповника, которые кололи ноги и руки. Ежиха бежала впереди и не переставала плакать. Сквозь макушки сосен проглядывало солнце, подбадривая Алинку веселыми солнечными зайчиками. Вот и домик лесника, и сеть, в которой вертелся ежонок, пытаясь вырваться из западни. Но он только сильнее запутывался в тугих веревках. Алина стала осторожно разрезать сетку, которая так замотала шею ежонка, что он даже не мог издать ни единого звука. Только маленькие горошинки слез скатывались из черных глаз. Потихоньку освободив малыша, Алинка облегченно вздохнула, и улыбка засияла на ее лице. Марта бросилась к спасенному ежонку, который совсем выбился из сил. Он прижался к маме и с теплом и благодарностью посмотрел на Алину. И счастливая ежиха, продолжая все еще всхлипывать, повела своего ежонка домой. Радость переполняла сердце юной спасительницы, и обратный путь домой совсем не казался ей длинным и страшным. Стоило Алинке переступить порог родного дома, как следом в калитку вошли уставшие родители. Они даже не догадывались, почему сегодня глаза у дочки светились счастьем. А на следующее утро у дверей дома возвышалась гора из грибов и лесных ягод. Читала Елизавета Романова. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.